Замороженные продукты не по зубам современным ножам, поэтому иногда приходится их лечить. Процедура стандартная, и пациент постепенно приходит в себя. Немного измерений, и путь к выздоровлению уже намечен. Часть пути уже пройдена, остались небольшие нюансы. А вот и результат. Еще мгновение, и мы узнаем, на что он способен. Барабанная дробь и... Ну что ж, с возвращением.